Всем привет. Подскажите, пожалуйста, Suzuki Skoda 1995 года. Двигатель H22. H20A. То есть стучит. Цоканье при нагреве двигателя. Получается, на холодную не стучит, на горячую стук какой-то появился. И не понять. Сейчас это продемонстрирую. Двигатель еще не нагрелся, температура нормальная. Сейчас он пока не стучит. Сейчас нагреется и вам покажу. Вот, машина нагрелась, температура в среднем посередине. И даже с салона слышно этот стук. Ну ладно, не слышно, если я не знаю. Газ даешь, он еще сильнее, ну, как сказать, еще сильнее начинает стучать. Почему, я не знаю, разобраться мы не можем. Поменяли цепь ГРМ, стоит новая, может цепь гремит, может поршня, вкладыши. Подскажите, пожалуйста, не можем понять, почему стучит. Если слышно будет, газ даешь, он все еще быстрее стучит. Еще конкретно стучит. Все, еще тише. Вообще почти перестал стучать, но стучит. Почему так? Не можем понять. Подскажите, пожалуйста.